Доброго строительного дня. Значит, многие думают, что построить дом и сделать в нем ремонт выгоднее, заказав это все мастерам по отдельности. Кто-то собирает коробочку, кто-то занимается фасадом, а кто-то занимается ремонтом внутри. Так вот, ничего подобного. Многие стыковочные моменты потом, впоследствии, затратят у вас столько денег, сколько вы могли там потенциально дозаработать. Значит, мы в этом году, в 2021 году, построили вот такой чудесный дом, а в следующем году будем делать комплексный его ремонт. И сейчас я вам покажу, что у нас на конец декабря, значит, есть.